Ребят, всем привет! При любом выживании необходимо, чтобы у тебя был костер. Это самое первое. Конечно, хорошо, если есть еще нож с собой. Это тоже очень важно. Допустим, у вас есть огниво. Это сейчас часто рекламируется. Вот. Но не все знают, как им пользоваться. И если нет опыта, то сложно им на самом деле разжечь огонь. Сначала я нахожу какое-нибудь дерево. Это может быть живое дерево. Ну вот смотрите, кора спадает. Ну, это для изоляции от холода, от земли. Я думаю, вот это хорошая изоляция от земли, чтобы встать коленом хотя бы, если у вас нет никаких утеплителей. Кстати, температура 18 градусов. Затем я нахожу тонкие деревья, ну, молодые березки. И вот на них есть вот такая вот бахрома. Мелкая-мелкая. И вот я их срываю. Вот эту. Вот здесь вот она есть. Видно. Такая тоненькая. Но это уже толстая. Надо срывать вот прям бахрому вот эту, которая тут растет. Побольше ее набрать. Костер же он как ребенок. Его нужно сначала подкармливать более мелкими. А потом крупнее. Вот я уже столько набрал. Сейчас я немножко его посушу в руке, чтобы влага маленько ушла, потому что тут был иней на них. Это обязательно нужно, чтобы более-менее сухая была, потому что сложно будет разжечь. Сейчас я натяну вот сюда немножко этого кремния. Надо накрошить. О, видите, загорелось. Ну, вот так. То есть вот это вот мелкая береста. Ну, надо сразу наготове иметь кусок бересты. Ребят, а можно было сделать гораздо проще. Вот так, например. Распушили кусочек ваты. Берем кремень. И, пожалуйста, с двух раз, и у вас уже есть огонь. Как видите, не так просто разжечь. Рука мерзнет. На улице минус 18. Подложу под руку немножко, чтобы хотя бы это. Сначала лучше упереть вот так вот, чтобы, или можно вот так вот натереть. На самом деле все непросто, ребят. Так что вот вам выживание. Конечно, это надо иметь, если может быть там, ну, на всякий случай. Он не мокнет, протер и все, и можно пользоваться. Вот такое непростое занятие на самом деле. Разжечь костер огнивом. Все в реальных условиях, пожалуйста. Минус 18. Шел 3-й час. Шутка. Поэтому всегда имейте с собой зажигалку. Зажигалка самая надежная. Да. Уже палец в кровь стер. О. Вот он и кровью достается. Это видео на самом деле не все так просто. Так что, ребят, подписывайтесь на канал. Вот. И хочет. А надо выживать. Берешь зажигалочку. Вот такую берите. Добавили огонька и на груди носите где-нибудь в карманчике. Хопа. И пошло. Во, преимущество зажигалки перед всякими кремнями. Итак, ребят, вы все видели своими глазами. К чему это я все веду? К тому, что залог любого выживания — это подготовиться заранее. Лучше ничего нет. Поэтому берите
с собой ватку, идете в поход и все необходимое. Но самое главное, наберите побольше зажигалок. Пусть будет 3 штуки, 4 штуки обычных кремниевых зажигалок. Самое надежное средство. И можете взять, вот сделать такой контейнер из 2 горлышек от бутылок герметичный. Туда положить ватку, закрыть ее. И тогда она у вас не промокнет. Всегда будет сухой. И очень легко будет разжечь костер. Ну что, ребят, вот такое получилось видео. Всем пока-пока.